заметил такую фишку, что-то типа кубинского фристайла. Местные музыканты на мотив какой-то известной песни набрасывают свой текст. Сейчас попробуем. Здесь главное делать это уверенно. Трес кватро. Большой чемодан, смотрите вы. Продолжаем искать звуки мы. Большой чемодан, смотрите вы. А продолжаем искать звуки мы. Как-то так. А вот, собственно, пример этой самой импровизации. Называется «И пусть весь мир подождет». Поем безостановочно. Спасибо, добрый кубинский человек. А мы приступаем к прямым своим обязанностям, иначе останемся голодными. Напоминаю, в каждой нашей акустической вылазке мы разучиваем, а потом исполняем на улице местный хит. Ну, не для забавы ради, а для того, чтобы съесть хоть что-нибудь из местной кухни. Вчера мы пели про Че Гевару и про девушку из Гвантанамо. Сегодня новый день и новая песня «Чан-Чан». Тоже о страстной любви. Других песен на Кубе нет. Куба далеко, Куба рядом, друзья. Кубинская красавица Даниэла каким-то образом зашла в российскую социальную сеть, и мы тут как тут. Списались, созвонились, встретились. Знакомьтесь. Даниэла, ты откуда русский знаешь? Я изучаю русский язык на факультете иностранных языков на Гаванском университете. В Гаванском университете? Да. У тебя очень хорошее произношение. Большое спасибо. А вот у меня с испанским все плохо. Нужно подточить немножко. Поможешь? Я выучил одну местную известную песню. Окей? Да. Даниэла, помимо университета, еще и подрабатывает фотомоделью. У нее очень строгий папа, который с трудом отпустил на встречу с неким трубадуром из России. Вот все разузнал. Забыл только уточнить. Комсомол Кляна. Что он сказал? Он сказал мне, что ты не похож на русского. Так. А на кого похож? На испанского. Погоди. Оля. Классный чуб. А, да. Вот это да. Вот это кубинский Элвис Пресли. А у меня не очень, да? По сравнению с ним. А ты сходи в парикмахерскую, тут рядом. Такой же красивый будешь. А, они бандиты? Плохие мальчики? Не знаю, что значит. Плохой мальчик? Хорошая девочка. Пошли. Как только мы встретились с Даниэлой, я начал чувствовать на себе косые взгляды кубинских парней. И ловить заигрывающие, которые те же парни послали моей чудом найденной в интернете спутнице. Кубинской. Кыш, мужики! Мы тут песню разучиваем. Песня, мне сказали, что она очень известна. Знаешь? Да, но мне нравится петь. Cuando llega Chan Chan. Нет? И Chan Chan. И Chan Chan это девушка или нет? Я так понял, что сокращенное имя девушки. Нет. И Chan Chan звук. Chan Chan это звук? Да. Какой звук? Девушка Juanica. Juanica. Ванда Ваника. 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 Ха, Ваника. Ванда Ваника. А, понятно все. Серро Маркане Куэту. И Майари это город. А, это города. Города. Все, понял. Дальто Седро. Серро. Дальто Серро. Мой пара Маркане. Люэго Куэро. В
общем, потратили на это зрелище 1.5 часа и пошли, как всегда, в народ. Почти фольклорная практика. Спасибо, Даниэла, ты нам очень помогла. А как так сразу? Gracias.